А у нас сенокос. Не люблю сенокос. Комары, гибясы. Потом это все ворошить. Потом это все таскать. Ну, что делать? Хорошо, хоть теперь косить можно. У нас бензокоса. Уже четвертую купили. Вот. А то косили литовками. Да, косили литовками. Вот. Хорошо, теперь хоть так. Ну, занятие еще то. Ничего тут сенокос не весело ни хрена. Это забота такая, работа тяжелая, которую надо делать.